Вот это так файно выглядает за аэродром белая. Еще больше стало гореть раз в раза в четыре. Там фура на Он говорит, мне сказали точку сюда приехать. Меня встретят. Вот он приехал и дроны вылетают один за одним. Привіт, друзі, мене звати Олена Курбанова. і Я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі Ютуб каналу Курбанова Лайф. А це свіжий випуск російської антипропаганди. Сьогодні ми збираємо всі погрози, які ми чуємо понад три роки, і як нас будуть захоплювати. Ну а насправді ви знаєте, як просуваються росіяни на фронті. Тож, перш за все, не забувайте нас підтримувати своїм лайком, обов'язково підписуйтесь на ютуб канал Курбанова Лайф і не забувайте коментувати, почути, побачити. Одиннадцатый. Смотри, что творится. Я не знаю даже, что это сейчас взорвалось. Это, наверное, это диалект. Ну, а это вон этот. Это вот еще больше, еще больше стало гореть раз в раза в 4. Еще один летит. Где? Вот это так файно выглядает за аэродром Белая. Стратегично вооруженная авиация. снял, прикинь. Друган, чё? Дрон? чё за дрон? Украинский? Украинский? А там что горит? Там что горит? Там фура на стоянку подъехала, с нее дроны разлетелись. Да ты чё а Только что фура там стоит. дрон взлетает и из этого, из КАМАЗа. Дрон летит, его сбивают эти. Дроны взлетают из КАМАЗа прямо на заправке из фуры, панцирь, панцирь панцири их, сб... их сбивают. Полетел на высокий. Сейчас его панцирь, панцирь будет сбивать. Еще один. полетел. У нас война началась в Оленегорске. Вот там плохо видно, наверное, за Не этим, да, за этим лесом валит дым. Вот сейчас вот тот вот. А самое что интересное, фура стоит на при въезде в город Валенигорск. Мы стоим на трассе недалеко от Оленигорска, возле реки Куринга, он там мост. А фура в Оленигорске стоит на заправке. Приехал водитель, он бегает, мечется, у него и стена, из, -под из грузовика в дроны вылетают и летят в сторону Высокого. Там гаишники его сейчас повязали. Он говорит, мне сказали точку сюда приехать, меня встретят. Тут вот он приехал и дроны вылетают один за одним. Сейчас вот такие, такая стрельба была. Пулеметы работают, ракеты. Но пока связь есть. Ну и в вот одних Величезна кількість окупованих територій на кону, в інших це просто створення сірої зони, хоча є занадто сміливі прогнози, як то у Медведєва, сіра зона довжиною і шириною всієї України. А хто про це говорить? Ті, хто пороху не нюхав, ті, хто в окопі не сидів і не відстрілювався від ворожих атак, ті, хто далі московського кальця не виїжджали, і як же легко вони розкидаються цими заявами про наступ наступ, справді розпочався, але враховуючи, що не тільки росіяни переоснастилися, зробили висновки над помилками, якби наш досвід цієї великої війни теж нікуди не подівся, ми бачимо наступ, ми знаємо, що з ним робити, і це велика загроза для цивільного населення і для наших військових. Але це давним-давно не та ситуація, в якій ми були в 22-му році. Тож як далеко вони просунуться? Це питання виняткової тільки боєприпасів, озброєння. Ну і звісно, як і завжди, сміливості, хоробрості і сил збройних сил України, яким ми обов'язково маємо маємо їх підтримувати. Але, зрештою, як можна згодовувати це лайно роками російському зрителю? Нас безкінечно, російські пропагандисти, звинувачують, що ми розповідаємо про наші перемоги. Хоча ми кажемо, давайте спинимо війну, щоб більше ніхто із українців не гинув. Ми розповідаємо про похід на Москву, про захоплення російських територій. ба більше ми навіть не говоримо про наш контрнаступ, але й справді перемога в тому, що росіяни не можуть просуватися нашими територіями. Тож давайте дурникам дамо часто можливість ще і ще себе закопати розповідями про сірі зони. А Брянск, погоди, Брянск-Курск-Белгород, по протяженности вот этой необходимой буферной зоны, более-менее понятно. То есть, это действительно, мы должны защитить те районы в тех областях, куда они все время лазят. По глубине 20 километров, вот 30, Дмитрий Анатольевич вообще у себя вот в телеграм-канале нарисовал, да. там почти до польской границы. Там только узенький кусочек. Да, вот остался сколько остался с да. технической точки зрения нужно, чтобы защитить свою территорию? Значит, первое, эта операция имеет возможности, силы и средства. Президент просто так бы это не говорил. Это значит ему доложили, что у нас сформированные резервы, нам есть чем идти. Другой вопрос, что никто не даст никогда прогноза, как долго мы будем это делать. Это от противника зависит, это естественный процесс. И он будет многоэтапным. И если первый этап в виде маневра силы и средств позволит нам уже буфер в 20-30 километров создать исключительно теми же дронами, просто полосу невозможного там нахождения противника, то войска уже начнут двигаться постепенно. Да, 30 километров закроют условно основные калибры артиллерии, минометов и процента 80 беспилотников FPV, угу. Но это не останавливает более дальнобойные средства, там Хаймерсы и так далее. У. Реально нужно идти 50, 70, а лучше 100 километров, чтобы еще выключить достаточно распространенные дальнобойные высокоточные средства, которые есть сейчас в Украине. Это линейка Хайморс, линейка э, реактивных систем залпового огня европейского производства, которые 40. за 40 там летят километров. Ну, Цезарь даже активно-реактивным самол... снарядом, там, дай бог, 50 километров ну, до 50, добивает, 30, да. Же, да? Опять же, он не прям с линии боевого соприкосновения, он mm -hmm. из глубины бьет, там все равно есть погрешности. Поэтому этот процесс будет постепенно на разных участках по разному. Зависит уровню. ли вот эта площадь необходимая, да, которую нужно освобождать под буферную зону, от степени агрессивности противника? Ну, то есть, если он как бы огрызается больше, ну, наверное, логично его и подальше отодвигать. Или нет? Или это только вот Конечно, м, то, то, о чем вы сейчас говорили. Вот летит вот этот снаряд столько километров, ну, два снаряда там, или три они запускают, не суть важна. Во-первых, наше военно-политическое руководство говорило о том, что мы каждый раз ее будем отодвигать дальше, как да, только было. они уже да. наносили. Пока вы говорили, Я напомню, что власти, высокоточные да. крылатые ракеты Штормшедоу Скальп летят на 500 километров. Я напомню, что французские хаммеры тоже летят, там приличное расстояние. Я хочу напомнить, что Украина создает линейку своих беспилотников в огромном количестве они долетают до Москвы. Вот. Плюс они начинают делать так называемую уже ракету длинный Нептун, которая была морская, летит тоже тоже километров на 500, поэтому этот процесс будет продолжаться. Сказать так, что мы сделали буфер 100 километров и не получаем удары mm -hmm. по нашей территории, скорее всего не будет. Более того, противник будет, скорее всего, делать специально, mm -hmm. показывая. Но все равно мы где-то там не добиваем. Да. Но ну, здесь что так... очень важный момент. Почему президент это сделал публично, обозначил причины? Потому что сейчас в рамках переговорного процесса в мире наших договоренностей с американцами, наших территорий, которые входят в состав Российской Федерации по Конституции, мы двигаемся на новые субъекты. И мы всегда Украине говорили, что, ребят, каждое новое предложение будет хуже предыдущего. И в этом отношении мы как бы с открытым лицом, забрали, мы идем, и сказали, вот мы сказали, будем делать. Ну и нельзя выступая на радбазе ООН с очередными погрозами. Как объяснить этому лисому дурню, что мы эти погрозы їмо на снеданок, обед и вечерю, При тому наше меню не змінюється вже довгі довгі роки. Ми вже це чули. Ми знаємо, що росіяни можуть по нам наносити ракетні удари, і роблять це щодня. Ми знаємо, що у росіян ще достатньо своїх дронів, хоча здається, цьому ми протидіємо, і такі намагаємося наносити удари по виробничим потужностям. Але зрештою, наскільки дивовижний світ з найвищої трибуни канібал, маніяк, вбивця. Масовий вбивця більш того розповідає, чому виправдовує себе і намагається навіть здатися жертвою, пояснити світові, чому вони приходять і вбивають цілу націю. Чому геноцид це класно, чому їх мають підтримувати? Я сподіваюся, що зрештою світ, який просто зараз змінюється, і часом дійде до того, що нібендзя має бути обов'язково повішений. Якщо це буде десь в приміщенні Радбез ООН, то особисто я нічого проти немає. До тех пор, пока в Киеве будут пытаться затянуть войну и провоцировать Россию, нанося удары по жилой гражданской инфраструктуре на нашей территории, мы будем продолжать нашу специальную военную операцию и уничтожать объекты, связанные с военным потенциалом киевского режима. И никакие новые антироссийские санкции, поставки оружия Украине и другие враждебные по отношению к России шаги не предотвратят неизбежное военное поражение режима Зеленского. Знаєте, одна із моїх улюблених історій від пропаганди це ми бахали, трактор». Ну тобто, все, що є в Україні, це дав радянський союз, це значить наше. Ну, хто вчив історію, а я закликаю абсолютно всіх це робити, то знає, що радянський союз створювався трьома державами, трьома дурнями, трьома запроданцями, але в тому брали участь і Україна, і Білорусь, і Росія. В тому, що було побудовано, брали участь українці ба більше найбільші об'єкти, якими володір, володів радянський союз, все це будували бранці гулагів. А в ГУЛАГА найбільше відправляли українців. Дебіли це все збудували українці. Ніхто нічому просто так не давав. Все, на чому радянський союз заробляв, забирав, отримував із радянської України. На тому і процвітав радянський союз саме тому трималися так сильно за Україну, тому що без раз радянський союз би не міг процвітати. Тож власне це скоріше вигала жопі і без нічого були б, якби не наші пращури. Але ми прощаємо, ми пробачаємо, ми списуємо всі борги. Тож не треба розповідати про те, що ми чимось там зобов'язані радянському союзу. Ну, про мы тут при чем? Мы знаем эту историю уже, да, что они постоянно ее начинают заводить, эту старую пластинку, она за шо? Да, и я даже не буду скрывать, у меня есть там один товарищ, который живет в Киеве, который в свое время уехал. Он пытался, когда только все это началось, мне звонить, писать, как же так, ай-яй-яй, вы на нас напали, что вы делаете? Я говорю, ну, братан, ну, подожди, а в 2014 году вы ни, ни, ни на кого не нападали там на востоке Украины? Вы что-то... Uh -huh. Это опять это другое, как вы любите говорить, да? То есть я ему аналогию просто привел: что э, вот мы с тобой живем на лестничной площадке, два друга, э, и вдруг, э, а у меня сестра младшая, э, тебе она понравилась, вы встречались, ты ей тоже э, ты ей сделал предложение, она вышла замуж, я выдал свою сестру за тебя, она переехала в соседнюю квартиру к тебе, а потом ты с ума сошел вдруг, связался с какой-то компанией. Начал, там, не знаю, бухать, нюхать, еще что-то. Начал притеснять жену, детей, а они мои родственники, они э, такие же мои родные. Они говорят со мной на одном языке. Мне как? Мне надо защищать свою, свою сестру и моих племянников. Так что извини, несмотря на то, что они находятся в твоей квартире, как бы до юра ты кричишь на весь мир, что это моя квартира, но ты веди себя нормально со своими членами семьи, которые... Помимо того, что они члены твоей семьи, они еще чьи-то родственники, в данном случае мои. И то, что я тебе отдал часть своего балкона в 50-х годах под кукурузу, когда ты попросил, да, Который мой дед строил еще, между прочим. Да, да. То есть, это не значит, что ты можешь так хамить и издеваться над моими родственниками после того, как ты связался с какой-то дурной компанией. А они тебе говорят, Нормально, нормально, мы все порешаем, не боись, тебя там это, чир... пускай в суд подают, мы там в судах все порешаем. Да нет, не порешайте. У меня есть возможность э, силой помочь своим родственникам, потому что я люблю свою сестру и своих племянников. И балкон, кстати, мой часть тоже вернее, потому что ты не умеешь им пользоваться. И на этом, друзья, меня все. А вы, известно, не забывайте, оставьте нам свой лайк для поширения этой информации. Не те, щоб я думала, що ми прорвемо інформаційну оборону за парі рік, але погодьтесь, як же прекрасно бачити, як мучиться і страждає наш ворог. Не забувайте підписуватися на youtube канал «Курбанова Лайф. Коментуйте почути і побачене, і звісно, підтримайте незалежну журналістику. Фінансово підтримати всю команду YouTube-каналу «Курбанова Лайф можна за допомогою реквізитів, які ми лишаємо в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором youtube каналу «Курбанова Лайф. Вся информация и подробности на главной странице нашего канала. Берегите себя, берегите Украину. До встречи!